Ну, давайте, давайте, рассказывайте, показывайте. Короче, продавайте быстрее. А то мне завтра книгу сдавать, а я ее еще не начинал писать. Вы меня, извините, простите за любопытство, а почему вы решили больше не писать? Вам вообще известно, что такое муки творчества? Ну что ж мне, всю жизнь мучиться, что ли? Меня от этого уже просто тошнит. Вот завтра сдам свою последнюю книгу «Рассказы о море». И все. А я на море ни разу не был. А почему же вы решили писать морские рассказы? Потому что меня тошнит.